В цінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василія Васильовича Верещаїна. Триває серпень. А що є серпень? Серпень це різноманіття барв і кольорів. І, звичайно, художній музей імені Василія Васильовича Верещаніна не може залишитись осторонь. І саме зараз ми пропонуємо вам різноманіття барв і кольорів. Більш докладно про це скаже Дмитро Валентинович Єльоменка, головний збиратель цих барв і кольорів. Дмитро Валентинович, будь ласка. Добрий день. знову телезрителям, ми знову з вами зустрічаємося. Вот, э, в этот раз хотелось бы немножко рассказать о посуде, ну, снова же Кузнецов, то есть о Будянской фабрике Харьковская область. То есть э, до 1917 года посуда Ну такая, скажем, больше в народном стиле, больше рассчитанная на сельских жителей, то есть которая выпускалась заводом, фабрикой в Будах. Вот. Ну посуда, как бы, ну сама фабрика, то есть мы уже говорили, в общем-то была создана, вернее первоначально фабрика была открыта в селе Байрак, вот Харьковской области, Матвеем Сидоровичем Кузнецова. но так как там были большие расходы на гужевый транспорт, в общем-то, и ну, неприбыльным дело оказалось, то есть фабрика была перенесена в поселок Буды Харьковской области. Но и ничего не нет общего с Будой? Нет, нет, да, с тем Будой и нет. Вот и в этом поселке, то есть как бы были выкуплены под первые здания фабрики винокурни некого котляра. Вот. И вот там как бы было организовано уже производство, то есть сперва выпускался полуфаянс, вот. И позже уже как бы начали выпуск фаянсовой посуды. И в 1887, по-моему, году, 85, то есть уже посуда началась там, и фарфор тоже начали выпускать, как бы, ну, в меньшей степени, в общем. В основном это именно фаянсовая фабрика, то есть и фаянсовые изделия. То есть, ну, к фаянсовым изделиям, то есть были всевозможные, э, вот, в, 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 такой, в стиле патриархийского росписи тоже, и использованы в общем -то, мотивы, то есть ручная роспись, тарелочки выполнялись то есть мастерами. Кстати, в поселке Буды, то есть было население на тот момент, когда фабрика открылась, было примерно тысяча жителей, вот, и в итоге ну, примерно каждый четвертый житель то есть, был задействован то есть, в работах на этой фабрике. То есть ну, кто-то расписывал посуду, кто-то формовщиком, то есть ну, разные то есть у всех занятия были, то есть и тот же Матвей Сидорович, то есть э, открыл там школу, то есть для рабочих библиотека была открыта, позже был там к концу 1800-х, начало 1900-х открыт храм даже, то есть в этом храме даже были из Ростцова и сделан тоже на фабрике, вот в Будах как бы, э, то есть не, не только посуда выпускалась, даже вот иконостасы то есть, из Ростова то есть, то делались. То есть сначала было да. положено посуде, да, а вокруг да, посуды да. образовались и рабочие места, и школы. Да, и да, все, библиотека, бани, то есть для рабочих даже там и телеграф был, то есть связь, и дорога проложена железно, железная, то есть как железнодорожная. Ну, это, скорее всего, там именно перевозить, то есть готовую продукцию, я так думаю, больше для этого было сделано. Вот. Ну, вернемся к тарелочкам, то есть тарелки, я же говорю, в общем-то, выпускались и сервизы, ну, как бы для более зажиточного населения, то есть более изысканная посуда. Вот. А когда появился, увидели спрос, что, в общем-то, и для сельского жителя, то есть, как бы, необходимо что-то красивое, то есть, и интересное, вот, и появился вот такой стиль. Но ну, я думаю, что, как бы, в принципе, этот стиль вот такой росписи тарелок Цветы крупные, такие вот маскальные рисунки, плоды, да, плоды, девочка, да, то есть вот груши, там груши, яблоки, да, то есть яблоки, как бы это в общем-то посотовала. Дарыль это само собой, но она была в таком стиле посуда распространена, в общем-то, и Западная Европа, Польша, Венгрия, то есть вот и сейчас можно Закарпатье, то есть тарелки можно такие же обнаружить. Тем более тут, скажем, есть вот в данном случае вот эти вот четыре тарелочки вот, с фруктами и цветами, это фабрика Кузнецова в Будах, вот, а это вот каменный брод, то есть идентичная практически тарелка, то есть по это Сусман, Каменный Брод, Житомирская вот, область. То есть, друг у друга брали и формы, то есть как бы копировали и ну, узоры, и мотивы, то есть ну, заимствование было, то есть как бы у европейцев тоже заимствовали. Но потому то есть, что везде живут было, люди, да. а люди да, стремятся есть, к красоте. Да, то есть как бы, ну, кроме рисунки и ручной росписи, то есть тут использовался аэрография, трафарет, как бы, ну, это в оформлении, то есть, как бы, этой посуды. Также мотивы цветочные использовались и с применением деколь. Вот такой разноцветный был миски, ну, большие, да, такие вот именно там для сельского жителя, то есть как бы, чтобы борща большую тарелку такую насыпать, работяги. Или дымящиеся картошечки, да, да или картошки положить, вот, тоже вот, ну, деколь такой вот использовался тоже. Ну, и в Англии вот этот стиль, то есть очень широко применялся, то есть на деколь такой. Ну, кстати, это больше даже английский стиль. Да, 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 там есть у нас еще вот на выставке там с львами, с, обр... с изображением льва, э -э часто вот с изображением льва тарелки подобные, они поставлялись в Персию к дворцу персидского шаха, то есть, как бы, ну, лев как бы это символ, то есть, такой у них там, почитался хорошо ну, понятно, да. персидские вот. ну, шахты может, сейчас или... показывать не будем это кто захочет прийти тот посмотрит сам то есть увидит приходите да вот а тарелки вот такой деколь скажем тоже популярность цветочный был вот он разного цвета был зеленый красный синий то есть коричневый тоже большое многообразие комбинированный тоже скажем кант одного цвета среди на другого цвета вот выпускались вот блюдо такое замечательное, тоже будянская фабрика. Вот, тоже трафарет и аэрография использованы. Да, большое. Кстати, на фотографиях оно смотрится хуже, то есть как бы я вот его в интернете когда первый пай. раз увидел, да, то есть ну, оно как бы не привлекло внимания. Вот, а вживую гораздо приятнее, конечно, держать в руках, то есть клеймо будянской фабрики тут. Вот. вот Все Замечательно, да. Вот такое блюдо, тоже их много выпускалось, с названием «Хлеб до да соль». Вот. Ну, к сожалению, то есть, золотая эта надпись стерлась, но тут деколь в виде цветов, роз, такой вот тоже красивый, ну, очень распространенная была, то есть вот такая вот, с такой надписью. Еще там были всевозможные надписи, встречались даже именные блюда, которые в подарок делались на заказ, то есть с фамилией, именем, то есть кому дарилась. Вот. Ну, у нас оно чуть-чуть подзатертое, ничего, такое, ничего. ну, какое дошло, такое Оно не утратило есть. своей да. красоты. Да. Ну, есть вот кашпо тоже такое, но это уже из разряда майолики, да, то есть, как бы, тут в данном случае клейма нет, но очень похоже тоже на кузнецовское, то есть, скорее всего, если вы действительно кузнецов, да, то, вы... скорее всего, тоже это будянская фабрика, то есть, как бы, вот такие вот глэчики, кувшины для компота, наверное, узвара, да. Ну, вот, то есть, молока, для, ну, молока. Вот, да, то есть для чего хотите Для вина ну, вот. можно. Нет, ну для вина как бы нет, ну вот что-нибудь именно узвар, да, то а есть, как бы штору, Куда есть вино? Да, такой вот и вот с крышкой тоже замечательный, тоже такой кувшин, вот тоже такой тоже. Малюдика. А в нем, друзья, чистая прозрачная холодная вода, вкусная, привкусная. Да. Ну, в принципе, вот вкратце мы, вот, то, что мы хотели рассказать, как бы остальное люди могут посетить или, вернее, ну, желающие посетить музей, выставку, есть, она еще работает, слава богу, вот, и посмотреть как бы своими глазами. То есть, все это. Вот, друзья, приходите, смотрите своими глазами, напитывайтесь красотой, поверьте, она вам еще понадобится. Миколаївський обласний художній музей имени Василя Васильовича Верещаніна и Дмитро Валентиновича Єлюменка чекають.